И главная идея слова связана с личностью его героя. Итак, кто же он? Игорь Святославович, потомок Ярослава Мудрого. Все, что связано с именем Игоря, окутано тайной. Мы не знаем, что это был за человек. Мы не знаем, как он выглядел. Князя Игоря изображали многие художники. Чаще всего это высокий, русоволосый, ясноглазый витязь. Что в принципе и понятно. А вот как на самом деле? Мы знаем родословную князя Игоря и его родственников. И даже точно знаем, как выглядел один из них. Вот он. Князь Владимирский, святой Андрей Боголюбский, двоюродный брат Игоря. Облик восстановил по черепу знаменитый профессор Герасимов. Русский князь, сын Юрия Долгорукова, потомок Владимира Мономаха, и такие азиатские черты. Профессор был просто поражен. А какие скандалы были! Но не может русский князь, святой, быть таким. Обратимся к родословной князя Андрея. Отец Юрий Долгорукий, а мать дочь половецкого хана Аепы. Точно, Андрей Боголюбский похож на мать. Князь Андрей и герой слова князь Игорь — двоюродные братья, родственники по женской линии. Их матери — родные сестры. Но если князь Андрей половец наполовину, то князь Игорь на 3/4. У него и бабка половчанка. А значит, азиатские черты могут быть выражены еще сильнее. И уж почти наверняка Игорь и Андрей были немного похожи друг на друга. Тем более, что они еще и родственники по мужской линии. Оба потомки Ярослава Мудрого. Давайте представим, как бы мог выглядеть князь Игорь на момент похода. Мы знаем, что ему 35 лет. Вот так. Вот таким мог быть князь Игорь. Надо отметить, что современники тоже что-то такое замечали в Игоре. Его родственник без примеси половецкой крови, переславский князь Владимир, так однажды и сказал Игорю: в русской земле впереди полков должны ездить только русские князья. В свое время профессор Герасимов воссоздал облик еще одного героя слова, родного брата Игоря, курского князя Буйтур-Всеволода. Но портрет его считался пропавшим, и от него осталась только вот эта тусклая фотография, и все. Но в результате долгих поисков с помощью сотрудников исторического музея мы нашли скульптуру.